Мы решили, что несколько кусочков мы оставим, а несколько мы порежем. Ну, так, режь, а я потом дорежу тебе. Так, косточка здесь аккуратно, косточку обходим. Угу. Молодец. Саш, ну рассказывай, что ты готовишь? Мясо. Аккуратно, пальчик, пальчик, пальчик. Там ты где режешь, у тебя палец. Может быть, не будем резать, а, ребят? На природе. Юль, Давай. Юль, не надо экспериментировать, серьезно. Не нравится мне это резание. Сейчас мы побежим сюда, еще аптечку нам надо искать будет. Что ты начинаешь? Ну ничего. Паниковать? Ну, так. Угу. Да, доставай второй. Нет, не вытирай. Доставай и выкладывай. Сашка готовит еду. И теперь еще один. Если хочешь, Саш, порежь. Только аккуратно. Где косточка? Вот. Давай, Юля, под контролем Под резать. контролем, Лёш. Ты под контролем. Если нож у тебя в другой стороне, Ну, а не палец трогай. под ножом, это не под контролем Не называется. волнуйся, я одна по домам сижу, как я хлеб режу, как я вообще все режу. Что ты тут волнуешься? Любит тебя, вот волнуется. Ну, просто вот на вот мягкенько здесь. Держи. Так. Угу. Чуть-чуть даже. Или чуть-чуть. Угу. А ты чуть-чуть под наклоном держи ножичек. Ага, вот так. А зачем его вообще резать, я не понимаю. Потому что мы готовим шашлык. Потом разрезать нельзя. Все, пойди. Но потом нельзя разрезать горячий. Чё? Дайте мне. Чё, Паш? Нет, нам и так и надо. Все тухнет. Окей. Мы уже дошли до того, у нас столько тут углей, что сейчас у нас тут, чувствую, подгорать даже может. Ну, мама, Иди их поснимай, что они там режут. Их поснимай там, что они там нарезают. можно будет смотреть, подгорелось или нет. А курица это отдельная тема вообще. Я не пробовала вообще курицу не греть. Бери ручками и прям кусочки один к одному прям вкладывай. Угу. Ой! Наша курочка приготовилась. Ничего страшного. Угу. Какой-то лучок с нее снимешь, с ручками тебе сломать. А то лук будет гореть. Угу. Угу. Ай! Угу. Всё, отлично. Вот еще лучше. Так, вытирай салфеточкой. Ручки, давай сейчас тебе дам. Сейчас, подожди. И потом мы с тобой поговорим. Ой, где? Ну, в этом мангале не нравится, что у нас полный до верха углей. Смотри, какое мясо. Мясо обалденное. Мангальчик-то малюська, а углей-то мы насыпали ого-го. Прям в решетке порежьте. Закройте решетку, да порежьте. Да, Паш? Ага. Лёша, может быть там немножко вытащить
Мы сейчас, я принесу палки, мы сверху палки поставим. И О, на палки поставим да. повыше. чтобы было. Отлично. То есть ты какое мясо будешь есть? Курочку или это? Я вот это Слушай, а буду. можно... Как ты назвала вот это? Здесь же вот тоже еще Вот это я решетка есть, надеялся на это решетку положить. место. Я Что, это буду. Да. Палки и решетку, и на решетку нет? Грязная? Красиво выглядит, да? Аппетитно. Поджарить мне еще вкуснее. Вот, а что мы можем с тобой? Мы... Можем. Там просто места нет. Если бы был мангал большой, мы бы с тобой нарезали овощей и на шампура бы одели. А это как на шампуре? А у нас здесь... Ну, мы можем, конечно, здесь запихать. Нет, оно сгорит с мясом. Мясо отдельно. А вы как хотите? Типа вот так вот взять, вот так вот положить Всё на это? положить, да? А, понял. А потом картошечку летит. А картошечку мы закинем, мы когда мясо снимем, поставим рыбку и поставим картошечку. Вы будете пытаться жить? Да. И там уже всё Я нормально. наложусь на собаку, которая у тебя на позе. Что? Я наложусь на собаку, которая у тебя на позе. Она так смешно выглядит. Только она сырая. Нюхай. Не собирался? Я хочу вот этот Я кусок. хочу вот это все. А посолить? Посолим. А, уже соленое там все. Уже перченое, соленое. Папа дерево несет. Вроде. Ручки. Все, ничего уже нету тут. А нет, что-то есть. Все готово, да? Или вот салфеточки открыть. Какой? Так, надо, да, лучше? Да, хватит. Все? Что ты? Силач. Все. Юля, поснимаешь? Давай, давай. Пусть это возьмет, Паша. Положишь? Ты будешь класть, давай. Все здесь. Держится хорошо, все двумя руками. Новая, блин. Так. мне ложить? Вот так вот? Да, прям клади. Вот, отлично. Вот, а теперь огонек разгоняйте. Можно я попробую? Огонек, так он зажжется. Ну, чуть-чуть-то. У вас ничего не горит. Так он будет тогда гореть. Оно же как нужно разжечь и потом поливать, тушить. А, я добрать, да. Нет, Лёш, все же нам правильно ты делал. Ну все. Более чем нормально, мне кажется, угли. Отлично. Сейчас будет вкусняшка. Может убрать эти палки? Ну, убери, будет гореть, перевернем, да и все. Нет, прям так ставь. Да. Мгм. Вот все-таки удобно, да, эти? Да все хорошо у тебя. Понимаю, мясо там не горит. Да нет, не горит. Мясо загорит, мы за это. Где ты? Уберите клеша. Ой, иди, Юля, посмотри клеща. Не лей на стол-то, а? Отойди на пол, лей. Это великолепно. Все, закрывай, где? Крышка. На, Паша, снимать больше. Да. Мы сюда может картошку положим или нет? Картошку, да, мы тут не готовили. Ходи там на такое. Оцени оператора от 1 до 10. Я вот столько съела, это великолепно. Оцени оператора от 1 до 10. 0. Тебе 0?
Что, картошку куда? Сейчас вот сюда на фольгу. Она и так в фольге. А? Она и так в фольге. Она горячая там. Я помню, как я уронил тот Паш, же ты снимаешь штучку. или нет? Снимаю, конечно. Ты снимай, двумя руками держи. Так Не что ли? дергай аппарат, конечно. Нож давай, да, Юль, да что там это? Юль, да что-то... А что, нож у меня? Да. А? Нифига себе у меня бабка, конечно. Не готова, я Хочу подпрыгнуть и ударить ногами. Вот так вот чекай. Смотри. Еще прям... Не, вот так вот смотри. Чуть-чуть не дотянул. Ладно, снимать. Ты умеешь капать танцевать? Я да. Я да. давай, давай туда. Прям в угле. Прям туда спрячь. Юль, потом не достанет. Нет, не капа. Я уже станцевала, это не капало. Да, Юль, просто клади И ее. было не Что ты ее капа. запаковываешь туда? Она и так сейчас запечется там. 2 секунды, мы сейчас пойдем доставать ее. Ну что, пикник на природе начался. Вот, Саша уже мясо поедает кусками. Хрумкать только успевает. А Паша тщательно прожевывает, как всегда. Я просто ем. Вот. Как смачненько все. Вкусно, Саша? Вкусно, папа, вкусно. Помню эту историю. А этот? Не, этот ничего. А смысл? Хочет он Пить что-то хочется. двумя руками, да? Ну, какой большой кусок забрал. Лаваш офигенный, кстати. Очень хороший лаваш. Вообще все очень качественное. Мясо качественное, рыба хорошая. Мгм. Картошечка там подоспеет. Вот игра. Здесь игра пикника. Надо насадить на палку какую-нибудь пластиковую штуку. И вот у кого дольше гореть будет. Ой, не кагать, хочется, на меня подуло это. Не оборги никого. Лёш, что ты? Помоем ее. Прожечь ее. Прожечь, потом не отмою. Лёш. Ну конечно, ты чё, не надо. Наоборот, горит. Да, Лёш, ну что там сгорит? Там сгорит все. Она к металлу пригорит, это я потом отдирать как буду. Не надо, так я сделаю специальным этим средством. Все отмоется. Щетка металлическая. Есть щетка. Можно елочку добавить? Она не будет Елку гореть. не выдирай, зеленую. А листик? Тоже живой. Плакать Зелёная не будет. горит, Саш. Чё? Что у вас, закончились эти? Просто палку засуньте. Вон пакет какой-то, вот его Не сожгли. надо пакеты. Просто палку туда засуньте и все. Вот, возьми мою палку, она хорошо здесь. Моя мать моя. Нет. Паш, не это. Не засунь. Или на листик. А маленькие баллы горят? Что у вас там пластиком пахнет? Что ты тут снимаешь? Лесники пришли. А вы что это ходили? Ходили, а где дрова-то? Вы что, издеваетесь? Это прутья принесли. Вы что? Что, в лесу дров нет? Вот там, кстати, в той стороне целый шалаш сделан, да, из этих, из прутьев. А это что же?
Это с любимым рай в шалаше, что ли? Нет, уж знаешь, как-то это. Мне не 18. Ой, слушай, все, комары вообще одичают. Добытчики, добытчики. Вот это я понимаю, дрова. А то пришли с кустиками. Ну, понимаете, да? Пока это не сгорит, мы отсюда не уйдем. Да. Ну, все. Ответственность должна быть. Вот это сухая, хорошая палочка. Ты уже думаешь. Ты думаешь. Сейчас ты думаешь. Нет. Ну да, мальчик. Да дай ей подуть. Вам что, поделить не... Хоть задуйтесь. Он уже Дуйтесь, хоть задуйтесь. подумал. Надо это в следующий раз 2 этих лопатки взять, чтобы у каждого было. Какой счет? У вас в подъезде эти, на которых кататься. Под жопу. Санки-ледянки. Да. Лёша, что насоветуешь, блин? Мне в глаза попадает. Давай сначала мелкий, понимаешь? Ты ногами, руками, что ли? Сам, что уже 10 раз раздуло. А если бы у нас еще был топорик, как у настоящих туристов. Ну вот топорик это на самом деле неотъемлемая часть. Маленький. Маленький, да. Ну, потихоньку. Не, пикник это пожечь костер, мне кажется, да? Мне кажется, да. Пикник это вот про костер. Да, Для меня это, наверное, самое интересное. поход. Поход это костер. Так, теперь мы наводим порядок. Ищем. Только не руками, а палочками носим. Я убрал красный пластик. Нет, Так. в костер скидывай. Его не руками, а палочками. Ну как мне это таскать? 1. Ой, Сашенька, там, наверное, сложно будет эту. Саша, самое большое. Давай, кидай в костер. Молодец. Нет, 2. палочками таскайте, пожалуйста. X2. X2, да, молодец. X3, там еще Молодец. Там еще трава жёлтая. Оставляем пространство тише, чем оно было до нас. Я нашел штуку от хлеба. Да, Юр, кто-то Отлично. закопал, наверное, мусор. Ну, конечно, Лёш. Умные люди же. Мы вот так вот уже еще один. Может, не закопал. Молодец, кидай. 3, Еще плюс 2, Нет, у еще меня одна 4. 4. Вот, уже у Паши тоже 4. У меня опять уже. Уже 5. У меня сейчас 6. Я не знаю, эта посуда там на самом деле, она... Можно ее сжечь? Ну, мне кажется, она точно ей пользоваться никто не будет. Не будет. Давай И она ее сожжем сжигает. сразу. У меня 6. Молодец, 6. Мне плюс 6, да, у меня 6. Ой, у тебя плюс вообще 10. Забирай вилки. Все, сжигаем, да? Дожигаем, конечно, Лёш, но это люди не будут этим пользоваться. Если бы оно было в упаковке... О, молодец, супер. 25. Был этот снег из ложек. Молодец. Алексей, у тебя сколько? 26. 55 уже. 55. А, вы сами себе уже назначаете, сколько у вас, да? Вот Паша честный. 56. Вот Паша честный, он вот сколько есть. Только наши кружки тоже туда не выкиньте. 28. А то сейчас это одеяло лишнее чье-то. 8. 9-10. 10. 11. О, 29. Ты офигела? 29. Да реально, у меня тут куча посуды пластика. А она вообще дымит? Я посчитала, Паша. Ну все, вообще чистота, порядок. А вот какая-то салфетка около меня, уберите ее. Мы по-честному играем. Вот хрень какая-то. Уголь нашел. Только руками не трогай. Я уголь нашел. Не трогай палочкой. Вон, запни вообще в костер.
Все у нас. Все чистенько. 30. 30. Я не офигела, реально у меня 30. 30. Я нашла стекло, я аккуратно. Пони горит, ну кидай. Кидай, да, оно расплавится зато. 4 раза. Лёш, вот ты, когда мы пришли сюда, я говорю, давай здесь порядок наведем. Нет, когда уже поели, уже здесь столько времени провели, тебя это на чистоту прибило. Да. Понятно. Ну ладно. Обрубленное дерево. Лучше раньше, чем никогда. Лучше позже, чем никогда. 31. 15, 16. Отлично. 32. Это дрова уже, Саша. Нет, это обрубленное. Покажи. Это серьезно? Ты шишки 33. 34. 30. Так. 17, 18, 19. 20, 40, 50, 60. 50. 52. Двадцать 25. 100 миллионов. Понятно. Кто-то математику хорошо знает, да? Куда ты его потащил? Лёш, тебе что там? 26. Места мало. Бесконечно. Так, я чувствую, этим ребятам надо будет руки мыть, я не знаю с чем. На костре будем обеззараживать. Ну вот на самом деле вот эта штучка хорошая, ты ее подметаешь. Ну, ничего, мы ее проржем. Проржем. Бесконечность миллионов. Молодцы. Молодцы. Вот что там выкладываешь? Клад нашел? Да уже все, чистая поляна. Бесконечно. Это что такое? Это провод какой-то алюминиевый. Ну кидай его, пусть... Сашуль, кидай, пусть плавится. А это что? Только его сверни, чтобы он... Что это такое? О, это от лампочки патрон. Ну кидай его тоже, пусть плавится. Ну не так сверни, хотя бы сложи пополам. Ну вот так кидай его. Оно, по крайней мере, хотя бы это... Сплавится. Что такой костер был красивый. А сейчас у вас какая-то это, помойная яма. Сейчас разожгут опять. Костер красивый сделайте. Ты офигела, моя очередь. Нет, надо дрова туда как-то... Лёш, сложи как-то аккуратненько. Давайте с дровами, ребята. Шли мы искать дрова. А что, у них там дров не осталось? Принесли бы нам. Ландышей здесь много. Ландыши. А вы видели там шалаш? А, мы то видели в прошлом году. Ой, в прошлых годах. Вот сухая палка. Да, вот есть, не хочу впустую. Боишься? Ну, боишься? Не лезь тогда. Вот дерево с сухими палками. Ломать тоже не хочется. Она, Тут таких наберем, и она сломана. да не ломай. Ну вот. Все. Поляну всю вычистили, все убрали, все привели в порядок, сделали красивый костер. Сейчас этот мусор спалим еще. Мусор спалим, да, и домой пойдем. Мы снимаем фильм.
А, камера следит за Это твоим телом. Да, чистота. Мы любим чистоту. Видишь, он следит за лицом. Сейчас шевелиться будет, где Леша ходить будет, там и будет камера. Видишь? Концентрация на объекте. Ну это же ты не собираешься сжечь? Мы его никогда не потушим, Лёш. Нет, не собираюсь это жечь. О, сидушка от комаров. Эту как комаров куда? Сюда положу. Это главный персонаж нашего фильма. я просто... Это второй персонаж нашего фильма. Сейчас мне надо раздувалку. Мы еще не А где она? можем. Вон, на этом, на мангале лежит, Саш. Мангальчик. Все, фильм начинается. Все. Серия номер 2. Саш. Чуть ниже надо. Не нужно сильно усердствовать. Можно и ближе. Да не так сильно. Так, повяжи, ударь. Спеши, да. Тут в этом деле спешка. Спешка Какой нужна. красивый Красивый костюм. костер, красивый. Лёш, ты уже засыпаешь этой. Давай-ка разгонялку, Саш. Давай, давай. Затопись. Дети устали. Да ну нафиг ваш пикник. Нужен он нам. Ну что же, сейчас догораем костер. Ну конечно, все. Ну а что, я все собрала, по сути. Ну как отдых на природе? Дорогая моя. Я больше люблю на диване отдыхать, я понял. Сделал вывод такой. Что мне так комфортней на диване. Нет, конечно, так можно побегать возле костра. Ну, как бы не каждый день точно. Лёш, ну кто тебя заставляет каждый день? Клёво же сидим. Не, я люблю. Я бы поставила палатку, слушала бы это пение птичек, звук костра. Ничего не надо больше. Прекрасно. Речка бы еще была, если бы водоем был бы. Ну вот Тогда водоем, можно. да, помыться, То есть, умыться. если был бы вот. водоем, в принципе, можно отдыхать. Конечно. Без водоема, конечно, ерунда получается. Ну водоем это ехать надо. Здесь водоем. Даже мы это... Кстати, этот лес похож на Битцевский, да? Вот такие же там тропинки, дорожки. Там речка есть. То есть там, если там руки помыть, она такая холодненькая, проточная. А здесь, конечно, да, не спустишься. А так класс вообще. На природе. Ну что так на выходные выбрать? Хорошо. Все. Подходит к завершению наш пикник. Последний огонек. Все потухло. Все, вот чтобы. Сейчас раздувальщиков приглашу.
Ага, сейчас раздуют нам. Один подзагребет, другой раздует, и все. Уже умеют, научены. Все, вот угольки разбили из костра, чтобы они остыли. Вот сейчас, когда это все остынет, пойдем домой. Так, все, костер мы затушили, раскидали угли вот так вот. Вот. Мангал здесь был местный, мы его и оставляем пустой. Вот. И, конечно, аккуратно так все раскидали. Вот. Паша играет роль пенсионера с тележкой. Вот. Поехали тогда. Нормально, выходим. Это наш стол здесь. Все чисто оставили. Ну вот на нашей полянке. Пойдем. Ребята домой пойдут, будут смотреть, нет ли на них клещей. Правильно, идем. Как раз вот это вот правильная дорога. Вот, мы сейчас тоже поедем. Сколково. Тоже сделаем осмотр на предмет клещей. Завтра к нам придут собирать шкафы, наконец-то, долгожданные. Ну вот, Паш, ну будь, пожалуйста, аккуратным. Паш, ну серьезно, кати нормально. Он меня брызгает. Давай нормально. Саш, не балуйся. Паш, ну там дороги нету, вот же дорога нормально идет. Ты же опять упадешь сейчас. Ну вот здесь более-менее. Юль, я бы тебе порекомендовал наушники оттуда все-таки вытащить. Ну вот и завершается наше путешествие. Сейчас загрузимся в Кулрей. О, загрузим наш багаж. И едем домой. Здрасте. Опять мы вернулись к нашей любимой рубрике. Включаем из такси. Добрались быстренько. Слушай, поехали на отдых. На отдыхе так устали, едем домой отдыхать. Да, едем отдыхать. Упахались на отдыхе. Вот, едешь уже, думаешь, когда я доберусь до кровати. А это так называется отдых. На отдыхе тоже устаешь все равно. Хочешь, не хочешь, и лежать устаешь, и пить устаешь, и кушать устаешь, все устаешь. Вот здесь вот налево заверните. И между домов, между рыжим и белым остановите. Ну, как раз, где разгрузка. Спасибо большое. Пожалуйста. Всего хорошего.